электрички в Зауралье полностью не отменят. Такое заявление сделал глава региона Олег Богомолов. Как мы сообщали ранее, с 1 сентября в Курганской области прекращают курсирование нескольких пригородных пассажирских поездов до Шумихи, Макушино и Пресногорьковской. Правительство Курганской области во главе с губернатором ищут пути решения проблемы, сообщает пресс-служба областной администрации. Мы в любом случае не оставим людей без транспортных услуг и от железнодорожных перевозок отказываться не будем, отметил губернатор. Напомним, аналогичная ситуация сложилась в большинстве регионов страны. Так, например, в Челябинской области предложено отменить 10 электропоездов пригородного сообщения.